улицы Гастелло. Хочу вам показать, что мы в этом объекте сделали. Начнем наш показ со второго этажа. Так, сейчас коротко пройду. Это помещение, оно является офисное здание. Вообще все здания. Здание, как вот сейчас я вам покажу, все здание из деревянной идет конструкции. Так. Вот то, что вот этот обзор вы видите, тут стены полностью обшиты гипсокартоном. Сделали полностью монтаж электрики. И выложили все стены вот в таком формате декоративный кирпич. Везде, вся вот часть прихожки, вся вот эта коридорная часть сделали из кирпича декоративный. Начнем показ. С комнаты. Здесь что мы сделали? Залили пол наливным полом, полностью выровняли, выложили ламинат 33 класса, приклеили обои, потолок полностью из гипсокартона сделано, как вот сейчас вы на кадре может увидите. Это второе помещение. Как вы видите, потолок здесь тоже из гипсокартона сделано. Все краски под моющей краской. Стены приклеили обои. Смотрите, как вы сейчас сами видите, тут частично идет, как рамку сделали из молдинга, и в середку как декоративные обои. Здесь тоже пол полностью из ламината. Пока плинтуса еще не закрепили, там напольные. Это у нас третья комната. Как видите, здесь тоже пол выложен ламинат, стены очень хорошего качества, обои, молдинг, потолок полностью из гипсокартона сделано, плинтуса. Ну, в общем, как вы сейчас на кадре видите, все получилось у нас в идеально. В идеале. Это у нас четвертая комната. Тут тоже обои, потолки из гипсокартона, в 2 уровня сделано. Пол ламинат, плинтуса. Провели всю монтаж электрики, где как в чертеже было по дизайну. Это у нас 5-я комната. Мы все комнаты прикрыли вот таким способом, чтобы лишняя пыль не попалась, потому что тут уже полностью готово, осталось только заказчикам свою мебель привезти, установить. Так, ну сама работа еще я вам покажу. Первый этаж. Еще в процессе работы там, я вам сейчас вниз спустимся, я покажу. Тут тоже потолки из гипсокартона, видите, как видите, в 2 уровня, стены, обои, плинтуса и ламинат.